Всем привет! Завершена реставрация очередной печатной машинки. На этот раз это трофейная немецкая машина Olympia Elite, выпущенная в Германии в 1935 году. Эта машина появилась в продаже в мае месяце этого года. Изначально продавец оценил ее в 15 тысяч. Постепенно она подешевела до 12, там до 10. Я долго пытался договориться с продавцом о цене. И вот, наконец-то, в этом месяце с продавцом сошлись в цене. Я купил ее за 9 тысяч, там, с учетом доставки за 10. И в течение последних 4 дней ее восстанавливал. Итак, вот она, Олимпия. Состояние очень хорошее. Внешний вид нормальный. Пока что таких поломок я не обнаружил. Механика живая. Основные функции работают. Шрифт мелкий. Маркировка 23. Рычаги все целые. Катушки надо будет, конечно, заменить на металлические. Вот. Декаль на щитке, вот эта надпись Олимпия нормальная, а вот такой флажок надо будет как-то попытаться очень аккуратно и красиво сделать. Это будет для меня вот целая такая задачка. Восстановить флажок. Вот здесь декаль Elite нормальная, здесь даже какие-то следы сохранились от нее, так что здесь ее будет легко сделать. Трафаретки очень красивые, прям такие, сам шрифт прям очень классный. Вот найти бы его электронный аналог, чтобы можно было такой шрифт восстанавливать. Вот надписи тоже прикольные, на царской орфографии, обратный ход, перевод регистра, включение табулятора, табулятор, вот, затыкатель регистра и пропуск каретки. Основные функции работают. Вот, селектор света надо будет подрегулировать, вот синий цвет не работает. Звонок работает.
Блокировку надо будет подрегулировать. Машина изначально пребывала в очень хорошем состоянии. Самое интересное в ней это шильдик, расположенный в задней части машинки, который сообщает о том, что машинка была продана в самом центре Берлина на улице Германа Геринга. Герман Геринг был одним из первых лиц в гитлеровской Германии, вторым по влиянию. Он занимал многие должности в Третьем Рейхе, из которых больше всего занимался Люфтваффе. Он был главным командиром Люфтваффе, создателем военно-воздушных сил Германии. Также его интересовала охота, природа. Вот. И он был главной, так сказать, суперзвездой на Нюрнбергском трибунале, был признан военным преступником и приговорен к смертной казни, но за несколько часов до приведения ее в исполнение он принял ампулу с ядом. Улица же, названная в честь сего деятеля, находится в Берлине и сейчас называется Эберштрассе. Она проходит мимо двух самых известных достопримечательностей Берлина, таких как Бранденбургские ворота и Рейхстаг. На этой улице, в этих местах, завершилась одна из последних операций Великой Отечественной войны – битва за Берлин. Восстановление машинки проходило вообще без сложностей, ни одной проблемы она не доставила, и я, можно сказать, отдохнул, пока ее делал, получил огромное удовольствие от работы. Работа проходила следующим образом. Машинку я частично разобрал, снял каретку, корпус, почистил ее, смазал, отполировал хромерные детали, собрал, и в принципе это все. Ну еще, что было вот не самое приятное, это две вот эти клавиши И и С, они были расположены взаимно. То есть одна на месте другой. То есть, конечно, мне очень повезло, что машинка переделана на современную раскладку, еще имеет красивый мелкий шрифт, еще и перепаяна нормально. То есть вот над ней ее русифицировал мастер высочайшего разряда. Трафаретки у нее очень красивые, кольца в прекрасном состоянии, я их отполировал, довольно быстро они отполировались до состояния зеркала. Но, что интересно, клавиши И кратко и С были расположены на месте друг друга. Также клавиша R располагалась в нижнем ряду справа от U, и клавиша апостроф подчеркивания располагалась справа от G. И таким образом 4 клавиши просто менять. Здесь крепление клавиш такое же точно, как и в поздних репарационных Олимпиях. Я очень аккуратно вот эти 4 клавиши снял и поменял местами. Причем крепление колец здесь очень интересное. Оно имеет не только вот этот ободок сверху, но и какой-то вот небольшой ободок снизу. То есть для меня загадка, каким вообще образом эти кольца были приделаны. А возможно, что машинка-то и изначально была сделана на русском языке. Узнать это, к сожалению, сейчас практически невозможно, потому что снять кольца невозможно, и какие трафаретки находятся под этими современными русскими трафаретками тоже загадка, потому что снять их не варварски аккуратно я не знаю как из-за этого ободка внизу. То есть машинка очень загадочная. И еще что интересно, надписи
на функциональных клавиш на русском над революционной орфографией. Вот мы видим перевод регистра, перевод с твердым знаком, включение табулятора, включение через и десятиричное. Далее пропуск каретки, пропуск с твердым знаком, табулятор с твердым знаком, обратный ход с твердым знаком. То есть машина крайне интересная, экземпляр просто любопытнейший. И я считаю огромной удачей, что мне удалось его достать. И машинка станет прекрасным пополнением моей скромной коллекции. На заднем плане вы видите последующие модели. Репарационная послевоенная Olympia Progress. Эта машинка выпущена в 1947 году. И я чуть позже разберу кратко их отличия. И ГДРовская Optima Elite 3, которая на самом деле мало отличается от Olympia Elite, в основном формой корпуса. Как мы знаем, в 1949 году компания Olympia была разделена на два отдельных предприятия. Восточная осталась в ГДР Эрфурте, западное было перенесено в город Вильгельмсхафен, где и продолжили выпуск машин Olympia серии SM, а восточному пришлось переименоваться в Optima. Вот и представленная машина Optima Elite 3 выпущена в 1956 году. Первая Optima Elite была той же самой Olympia Elite, потом была всего 2 года выходила довольно редкая Optima Elite 2 и вот последняя Optima Elite 3. Вот этот экземпляр находится в продаже, я уже, можно сказать, продал, там уже есть покупатель, а вот эта машина в моей скромной коллекции находится. Редчайший экземпляр черного цвета на русском языке. Итак, машину я вот в течение последних 4 дней восстановил. Также трафаретка, вот это была частично стерта. Здесь я ее по следам аккуратно нарисовал золотистой краской. Вот этот декоративный флажок, лента на этой декале тоже была, казалось, полностью утрачена. Но там по еле заметным следам я ее мелкой кистью выполнил. Причем в оригинале она была зеленой краской, я выполнил золотистой. Такую небольшую вольность я себе позволил. Итак, инструкцию к Olympia Elite я уже выложил буквально недавно. Машину репарационную там 49 года я продал недавно. По функциям здесь практически ничем она не отличается. Если кратко их рассмотреть. Здесь стандартный набор функций для портативки. Это была старшая модель Olympia Elite. Здесь имеется 44 символьные клавиши, 2 клавиши регистра, функция табуляции, селектор цвета. Звонок и блокировка. Две ручки вала, интервальный рычаг. Итак, в чем главное различие между трофейными ранними Олимпиями и послевоенными репарационными? Во-первых, это корпус. Здесь он изготовлен из толстого, но легкого металла. То есть, либо это алюминий, либо силуминез. Я затрудняюсь определить. Здесь корпус металлически штампованный. Некоторые репарационные Олимпии, они еще корпус усилены такой металлической толстой полосой, которая вот так вот тянется по периметру корпуса. Основная часть корпуса здесь цельная. Здесь она имеет снимаемый задний щиток на Олимпиях.
Также здесь разные формы интервальных рычагов, но на Olympia Elite репарационных она точно такой же формы. Она имеет такую выступающую вверх часть из-за того, что имеется левая ручка вала, а в Olympia Progress этой ручки вала нет. Также наконечники на функциональные рычаги, здесь их 4 штуки, здесь выполнены из металла. И причем даже где-то с конца 30-х они стали уже из пластика. Причем их снять, не сломав, к сожалению, невозможно. Примерно к середине-конце 30-х портативные Олимпии, да и канцелярские тоже уже перешли на пластиковые клавиши, такие же как здесь, круглые клавиши, отлитые из бакелита. А в этом экземпляре еще использовались классические, красивые, винтажные клавиши с хромированными ободками и стеклом. Трафаретки вот, отпечатаны на белой бумаге. Так, ну вот, в принципе, все, что хотел рассказать. Спасибо за просмотр. Пока.